Слово «мама» дорогое, ею нужно дорожить. Ее лаской и заботой легче нам на свете жить. Если мать еще живая, счастлив ты, что на земле есть кому-то переживая, помолиться за тебе. Слово «мама» — это нежность, это ласка, доброта. Мама — это безмятежность, это радость, красота. Мама на ночь — это сказка, это утренний рассвет. Мама в трудный час — подсказка, это мудрость и совет. Мама — это зелень лета, это снег, осенний лист. Мама — это лучик света, мама — это значит жизнь. Любите матерей живыми, пока их можете обнять. Их мало нужно в этом мире, и так легко их потерять. И не заменят маме руки ни муж, ни верные подруги, ни деньги, ни любовь детей. Любите ваших матерей. Годами став взрослее, чувства строже, вдруг сердцем начинаешь понимать, что нету в мире человека ближе и роднее, чем женщина, которой имя мать. Она с тобой в радости и в горе, она с тобой, пускай далеко ты, и сколько в ней таится взоре сердечной материнской доброты. Спешите к ней сквозь годы и разлуки, чтобы обнять, ушедшие и обнять, с благословением поцелуйте руки той женщине, которой имя мать. Если за полвека всю планету обойти, мне дороже человека лучше мамы не найти. Мама, ребенок, сынок все время кричит, или дочка, мама говорит, мне плохо, помоги, крикнул сегодня я в ночи, а в ответ глухая тишина. Мамочка моя давно ушла, люди, берегите матерей, ведь живут они ради детей. Кольцо я обидел мать, так проси прощения, грех ее родную обижать. Ей Бог дал великое терпение всю жизнь за детей своих переживать.